Данная информационная программа предназначена и для людей с ограничениями зрения и слуха. Здравствуйте! В эфире новости на канале АТВ, в студии Елена Янак. Основные новости на сегодня. В Гайдарах открылся историко-краеведческий музей. Исполком выделил средства для выплаты образовательного гранта президента Гагаузской республики Степана Топал. В Гайдарах открылся историко-краеведческий музей. На церемонии открытия присутствовали официальные гости и жители села. Целью создания музея стало сохранение и передача следующим поколениям богатой культурной истории гагаузского народа. В музее представлены 3 выставочных зала, начиная с 40-х-90-х годов по настоящее время. Музей располагает коллекцией более 200 тысяч предметов, представляющих историческую ценность. Орудия труда земледельцев, виноградарей, ремесленников, гончарные изделия, ткацкий станок и орудия обработки шерсти. Предметы быта, посуда, изделия и мебель, позволяющие посетителям проникнуться атмосферой традиций гагаузского народа. В музее представлен живой музей ковроткачества, который в 2016 году был включен в реестр нематериального культурного наследия ЮНЕСКО. В рамках открытия музея состоялась выставка ремесленников села Гайдар, где были представлены изделия народного и современного творчества, ковроткачество, обработка дерева, сувениры и украшения. Исполнительным комитетом автономии принято постановление о выделении средств для выплаты студентам образовательного гранта президента Гагаузской республики Степана Топал за второе полугодие. В списке получателей образовательного гранта около 120 студентов. Общая сумма составила 974 тысячи леев. Средства перечисляются на персональный банковский счет каждого грантообладателя в порядке, установленном положением об образовательных грантах президента Гагаузской республики Степана Топал. Грантообладатели обучаются в различных высших учебных заведениях страны. Государственный университет медицины и фармацевтики имени Тестемицану, Камрадский государственный университет, Академия музыки, театра и изобразительного искусства, Технический университет Молдовы, а также колледж имени Михаила Чакир. На окончание работ по ремонту кровель в образовательных учреждениях выделено более 10 миллионов леев. На заседании исполнительного комитета, состоявшемся 18 марта, был согласован протокол специальной комиссии по распределению финансовых средств компонента центрального бюджета по публичным учреждениям образования Гагаузии на 2024 год. На ремонт кровель в 8 образовательных учреждениях выделено чуть более 10 миллионов леев. В бюджете автономии на 2023 год было заложено порядка 42 миллиона леев для реконструкции кровель в 16 образовательных учреждениях. Воспитанники отделения тэквондо спортивной школы муниципия Камрад приняли участие в турнире «Рамос София Опен» в Болгарии. Турнир собрал 1400 участников из более чем 20 стран мира. Как отметил тренер отделения Александр Митиогла, для спортсменов участие в данном турнире стало настоящим экзаменом на зрелость и мастерство. Ребята усердно готовились к соревнованиям и показали отличный результат, передает АТВ ссылкой на официальный сайт муниципия. По итогам турнира Александр Елица завоевал золото и серебро. Вадим Узун завоевал бронзовую медаль международного турнира. В Молдове зарегистрировано 45 случаев сезонного гриппа, которые были подтверждены лабораторными методами, передает Молдпресс. По данным Национального агентства общественного здоровья, за прошедшую неделю число инфекций верхних дыхательных путей было на 3% выше по сравнению с предыдущей неделей. 6 тысяч случаев ОРВИ, большинство у детей, 61%. Кроме того, выявлено 100 случаев COVID-19, в том числе 23 в Приднестровском регионе, из которых 15 у детей. Зарегистрировано также и 6 летальных исходов.
Всего с начала холодного сезона в нашей стране зарегистрировано более 1000 случаев сезонного гриппа. Далее смотрите рубрику «Региональные новости».